радіопромінь. Це наша країна. Це рідна музика. Це ваша хвиля. 50 років. Радіопромінь. Києві 9 година 30 хвилин. Спортивні новини. Спортивні дискусії. Спортивный настрій на спортивном майданчике. Мої вітання, пані Тепанове. Студії Костянтин Дульцев. З 12 по 14 червня в місті Санкт-Петербург відбувся 14-й чемпіонат світу з настільного хокею, в якому взяли участь понад 200 спортсменів з 16 країн, в тому числі і збірна України. В перший же день турніру наша команда досягла історичного успіху, завоювала першу в історії медаль планетарних форумів. – «Срібну». Це зробили дівчата в жіночому командному розряді. Серед інших досягнень нашої команди четверте місце посіла Вікторія Но Носелівська і Антон Уманський, який став срібним призером категорії спортсменів до 13 років. Отже, про сам турнір та про розвиток і перспективи настільного хокею ми будемо сьогодні говорити в нашій програмі Спортмайданчик. Нашими сьогоднішніми гостями є капітан. Збірної команди України з настільного хокею Михайло Співаковський, який також відомий як спортивний журналіст видання Спорт Експрес в Україні. Михайло, вітаю вас. Доброе утро, Костя. І Антон Уменський, гравець збірної України. Срібний призер світового форуму у 13. Антоне. Доброго ранку. Спортмайданчик. Дискусійний майданчик. Отже, розпочинаємо зразу ж, одразу ж з дискусії. Років 10-12 розпочався активний розвиток українського настільного хокею. Люди, яким цікавий був цей вид спорту, почали збиратися між собою в різноманітних закладах, змагатися. Потім почали проводитися чемпіонати України, була створена національна збірна команда України. Давайте розпочнемо нашу розмову з того, як розпочинався ваш шлях у цьому виді спорту. Михайло, давайте з вас. Примірно в 2003-2004 годах, дійсно, коли в Одесі грали в барі, який називався, по моєму... 我。Uh. офсайт, если не ошибаюсь, Игорь Стенгет, журналист Одесский, который сейчас известен как Игорь Юрьевич, автор блогов на некоторых достаточно популярных специализированных сайтах, очень меня активно зазывал принять участие в этих турнирах. Я в детстве играл, конечно, с отцом. Вот. И, в общем-то, мне это нравилось, но я тогда себя позиционировал как очень деловой человек, поэтому подчеркивал, что на такие вещи у меня времени нет, на такие детские забавы. Но, как бы, я не смог от этого уйти, поскольку уже перебравшись в Киев и работая в Спортэкспрессе, я сидел в одном кабинете в отделе футбола с Евгением Кравченко, и Женя Кравченко как-то принес из дома этот настольный хоккей, чтобы мы там коротали какие-то паузы между работой. И мы начали потихонечку играть, и так я узнал о существовании Киевской Федерации, затем и Федерации настольного хоккея Украины. Мы попали в бар Кубертен, где Андрей Воюш, бывший форвард Киевского Сокола сборной Украины, и в то время президент Федерации настольного хоккея Украины, проводил тренировочные турниры. Вот так, собственно говоря, я в эту совку и впрягся. Антон, питание до вас. Ну, как ваш шлях начался? Где вы побачили вперше и как начали заниматься? Приблизительно 6 лет назад э, папа мне на день рождения на купил настольный хоккей. Э, сначала я, ну, как бы не принимал это как, как вид спорта и просто играл с ним а, и случайно папа в интернете увидел а, анонс турнира по настольному хоккею а, в Киеве мы решили пойти а, я запомнил этот турнир тем что я взял, выиграл а, у трех человек в, а, в тот день а, и через несколько лет я уже начал а, тренироваться и заниматься настольным хоккеем и Сейчас я после чемпионата мира я стал намного больше тренироваться и э, очень хочу, чтобы этот вид спорта э, развивался в дальнейшем. Ты батько мне сказал, что ты так уж занимаешься рукопашным э, боем. Больше какой вид спорта тебе подобается? Э, если честно, после чемпионата мира, ну, до этого, конечно, я больше занимался рукопашным, но вот... С Сейчас у меня стала большая мотивация, так как я э, не добился того, чего я хотел, э, ну, э, именно в У-13, э, и поэтому я буду сейчас еще больше тренироваться, чтобы на ближайших, ближайших чемпионатах показать лучшие результаты. А сколько часов на день ты тренируешься? Эм... Я тренируюсь э, около часа, возможно, два. А до сама? Я тренируюсь дома сам с поляной. Э, э, иногда приходит мой тренер Михаил, э, и тренировки намного сильнее получаются тогда. Настильный хоккей – это другие чи демократичный вид спорта? Что для всего потребно? В первую очередь, это майданчик Стига Playoff, это профессиональный майданчик. Сколько, по по-первых, на сегодняшний день он стоит, и да его можно продать, и что еще для всего потребно? Вид спорта достаточно демократичный, нужно действительно желательно приобрести вот эту вот поляну, международный стандарт Stiga Playoff. Он продается в основном в магазинах «Спортмастер» и «Антошка». Сейчас его примерная цена, вот на вчерашний день Stiga Playoff стоил порядка 2000 гривен плюс-минус, 100-200 гривен, там бывают иногда скидки. В общем-то, в некоторых странах федерации сотрудничают напрямую с дистрибьюторами этого хоккея, и, конечно же, тогда матчасть выглядит более... Убедительно, чем у нас, но я хочу подчеркнуть, что в конце прошлого сезона нам удалось скажем так, наметить какие-то этапы сотрудничества со спортивной индустрией. Ассоциации спортивной индустрии Украины, и в частности спортмастером, нам было выделено несколько даже полян для подготовки к чемпионату мира, и, видимо, мы ну, недаром спиливали пластик с этих полян, и чего-то все-таки мы достигли. Так что, если у вас есть дома поляна, то все, что вам остается, это найти без труда сайт Федерации Настольного хоккея Украины, увидеть календарь, прийти на турнир, окунуться в эту атмосферу и, честно говоря, соскочить с этой иглы достаточно. Сложно, если ты туда уже попал, то оно очень быстро тебя засасывает. Михайло, яка на сьогоднішній день є статистика, от само по Україні, скільки людей грають у чемпіонатах України і о, які на території нашої України проводяться турніри, чи приїжджають до нас іноземні спортсмени? Количество игроков в мировом рейтинге такое тоже существует, украинских игроков, я думаю, исчисляется сотнями, то есть тех, кто хотя бы один раз сыграл на рейтинговом турнире, их очень много, более 500 игроков, я почти в этом уверен. Что касается постоянно действующих игроков, то, наверное, на данный момент их около 50, это те, кто играют на официальных турнирах. Массовость, в общем-то, колеблется. Раньше на некоторые этапы чемпионата Украины приезжали очень сильные игроки, в частности, из России. Был даже у нас такой прецедент, как да, Евгений Юхница, бывший в то время одним из главных спонсоров чемпионата Украины, это известный поэт и бизнесмен, он привлек в Украину ведущих шведских игроков и даже приезжали с мастер-классами чемпионы мира Ханс Остерман Швеция и Ронни Нутунин в Финляндии, это два абсолютных легендарных игрока, то есть такие раньше были у нас мероприятия, сейчас, конечно, с этим достаточно сложно, мы больше варимся в собственном соку, выезжая изредка на этапы мирового тура и на вот такие вот турниры. Но если в таких странах, как Россия, Латвия, Чехия, Швеция, Финляндия, странах большой пятерки, назовем ее так, на этапы чемпионата своей страны собирается до 100 игроков, то у нас обычно это число колеблется от 30 до 40, это хороший показатель считается. Но у нас немножко другой, к сожалению, путь. У нас вид спорта не является государственным, как в Латвии и Дании, и у нас нету прямого контакта с дистрибьютором э, самой матчасти, поэтому мы сейчас идем по другому пути, мы находим таких талантов, как в частности Антон, и пытаемся как-то их индивидуально с ними заниматься, пестовать как-то эти э, алмазы шлифовать, чтобы затем у нас была сильная команда во всех разрядах. С провода которые проводятся на территории Украины. Чемпионат Украины он пятиэтапный, чемпионат Киева, чемпионат Харькова, чемпионат Кировограда, чемпионат Одессы сейчас в некотором таком, я бы сказал, анабиозе находится, но, возможно, он будет возрожден. Есть этапы Кубка Федерации, через которые можно завоевать путевку в сборную, одну путевку, по крайней мере, так было в прошлом году. Проводятся некоторые специализированные детские турниры, командный чемпионат Украины. Ну, в целом это порядка 15-20 турниров на территории Украины в сезоне, не считая каких-то тренировочных внутриклубных соревнований. Э, какие державы на сегодняшний день є лидерами світового настольного хоккея? Взагалі, если вот быть профессионалом, чи можно вот за веки сьому зарабатывать деньги? В Латвии, допустим, где настольный хоккей является государственным видом спорта, получает дотации от правительства. Чемпионы, вице-чемпионы мира 2013, Атис Силис и Эдгар Сайц они почти ровесники, им по 23-24 года сейчас, они после возвращения из Норвегии в 2013 году были на приеме у президента, получили именные награды из рук президента, их чествовали как полноценных чемпионов в серьезном виде спорта, по-моему, были даже какие-то финансовые стипендии, и они преподают настольный хоккей в детских клубах, получая за это, в общем-то, государственную какую-то определенную ставку. Ну, есть и другие примеры того, как люди зарабатывают на настольном хоккее, но вот этот наиболее, может быть, такой э, актуальный и интересный, показательный. Давайте поговорим сейчас про чемпионат свиту который за 12 по 14 черня прошел в месте санкт петербург Еще раз напоминаю, что гостями студии Прямого ефіру радіо Промінь. Програма Спортмайданчик є Михайло Співаковський, капітан збірної команди України з настільного хокею, і Антон Уменський, гравець збірної команди України, срібний призер світового форуму категорії У-13. Питання до Антона. Антоне, це не перший твій такий великий форум світового масштабу, це чемпіонат світу. Минулому році ти був на чемпіонаті Європи, в столиці Латвії, в місті Рига. Де більше сподобалось? А, мені сподобалось понравилось. і там, і там. В России, в Санкт-Петербурге очень понравилась организация и понравились призы, понравилось все. Было очень много опытных игроков. Я говорил с, не с некоторыми иностранцами, они все очень хорошо относились друг к другу и как бы очень удивила игра. Было несколько сенсаций, таких как, допустим, наша команда заняла второе место, ну, не команда а девочек, мой друг Дима Твинюк занял четвертое место. В основном разряде. Да, в основном разряде. То есть это самое большое такое достижение в основном э, разряде в Украине. Э, на чемпионате Европа мне тоже очень понравилось. Э, но я был тогда не очень хорошо натренирован, поэтому я больших результатов не показал. Эм, точь как бы я не выбираю между двумя турнирами, мне два турнира очень понравились. питання до Михайла, як до тренера Антона Уманського, ви очікували, що Антон, ну, зможе досягти такого результату, як вибороти друге місце? В общем-то, когда категории У-13 разделили на две части, У-11 и У-13, и соперников осталось вдвое меньше, в общем-то, стало понятно, что Антон будет претендовать на медали. Дело в том, что в Украине есть еще один очень сильный игрок в этой возрастной категории, это Евгений Матанцев, серебряный призер в этой же категории год назад в Риге. Он играл в категории У-11. И, честно говоря, его третье место там, это на самом деле ну, небольшая наша неудача общая, поскольку он однозначно должен был играть в финале. И девочка, которая выиграла турнир из Питера, Ира Воробьева, она проиграла ему в, в круговом турнире 0-7. То есть то, что с ним случилось, это, что называется, ну, такая сенсация со знаком минус для нас. Антон, соответственно, попал в категорию У-13, где было около 7-8 очень сильных игроков по любым меркам. То есть я видел все его матчи, я стоял за его спиной, но там было 4-5 очень сильных российских ребят, трое питерцев, которые тренируются и занимаются, играют на турнирах каждую неделю по несколько раз, парень из Латвии, сильный очень фин Бенджамин Сомин, которого подпускали уже к основному разряду в команде. И мы неплохо, я считаю, прошли круговые турниры, вот он был второй после фаворита Никиты Жолобова, и именно с ним в финале он встретился, причем перед этим он преодолел сопротивление очень крепкого питерца Никиты Павлова и вот этого Суоминина как раз в двухматчевых сериях. we категории играли не до четырех побед, а до двух. И только в финале до трех. Что касается финала против Никиты Жолобова, ну я скажу, что Никите прочит вообще славу великого игрока, а то, что Антон с ним сыграл практически на равных. Чуть-чуть там где-то, может быть, не хватило гибкости или легкости. Это очень как бы внушает тоже оптимизм на будущее. У Антона хороший спортивный характер, он занимается другим силовым, скажем так, видом спорта. Будем работать этим летом над, над может быть, расширением тактического его и технического арсенала, чтобы в следующем году он уже на другой уровень вышел. Надо сказать, что Антон в этом Году, был вторым на чемпионате Киева по итогам всего сезона. То есть он, конечно же, заматерел его игра на какими-то новыми красками, засверкала в команде. Он играл очень неплохо и на чемпионате России среди клубов, на которые мы ездили. Он был одним из основных забойщиков. То есть он сейчас основной игрок клуба Лесовихащи, который будет претендовать в Курске на чемпионате мира среди клубов, я надеюсь, минимум на выход в четвертьфинал. Еще раз надаю, что с призерками Светового форума в командном стали наши девчата. Склад нашей команды є таким. Киянки Виктория но Селівська, Виктория Запорожец, Анастасия Горковская и Харьковьянка Тамара Шаломаева. Михаил, интересно, как вот, девчата приходят заниматься этим видом спорта? В первую очередь, кажется, это чоловічий вид спорту, но тем не менее, есть девчата, которые стають срібними призерами. Виктория Запорожец, Тамара Шаломаева, дочери двух известных игроков, которые играли в ветеранском разряде у нас. Михаил Шаломаев президент федерации на данный момент. Анастасию Горковского нашел тренер Владимир Яковлев, если не ошибаюсь, где-то в Голосеевском районе. и и сейчас мы уже подводили ее своими силами к этому турниру. Виктория Населевская, мы познакомились с ней в Театре «Черный квадрат», где, в общем-то, вместе занимались, и она пришла на несколько турниров, и ей понравилось, и мы стали тренироваться тоже вместе. И надо сказать, что на сегодняшний день ее уровень за три года – это уровень элитного игрока в женском разряде, она сейчас третья в мировом рейтинге, и просто нужно привыкнуть к тому, что она реально может претендовать на медали. Она четвертая была сейчас в женском разряде. Причем вполне могла быть и выше, естественно. И вторая, второй результат среди всех нас показал в основном разряде. Ну, мы понимали, что если мы повезем девочек, что если мы впервые в истории соберем женскую команду и повезем на чемпионат мира, то у нас есть шанс на медаль. Естественно, конкурировать с латышками и с, фин... и с россиянками нам было тяжело изначально, но мы планировали обыграть шведок в матче за третье место. Но благодаря правильной стратегии, потому что мы, в общем-то, немножко пустили пыль глаза соперницам в круговом турнире в латышкам, в частности. Сейчас уже можно об этом говорить, они нас больше не будут недооценивать. Нам удалось в полуфинале их просто огорушить. В первом же туре из трех мы повели. Затем была спорная ситуация. Она не повлияла на результат матча, но это было связано с несколько жестковатой игрой одной из латышских девочек. Мы заняли принципиальную позицию, твердую. И морально, конечно, латышки, мне кажется, были надломлены. Мы уверенно довели матч до победы. 5-1 это была суперсенсация, поскольку латышские девушки, вот эти трое, которые играли в команде, занимаются по... 5-7 лет, у них там по 150 официальных турниров, у наших девочек в среднем 3-4 года стажа и по 50-70 турниров. Я скажу, что в финале, несмотря на обманчивый счет 2-6, до последнего тура у нас реально были шансы против сборной России, которая на космическом уровне реально сейчас находится. То есть э, это фантастический результат, без малого, без преувеличения всяких, я скажу. Если мы продолжим заниматься в том же русле, то я не исключаю, что мы можем в ближайшие годы где-нибудь и на золото претендовать в этом разряде. У Кремцах четырех девчат еще в Украине занимаются? Да, конечно, в чемпионате Украины среди девушек, по-моему, в общем зачете числилось 7, 8 или 9 девочек. Ну, у нас, допустим, были очень талантливые сестры Мартыненко, это дочери нашего с Антоном одноклубника Александра Мартыненко. Но они занимаются очень серьезно настольным теннисом, они призеры в своих возрастах чемпионата Украины. То есть, да, девочек нужно искать, естественно. Но это перспективный такой, скажем, виток развития, поскольку у нас есть теоретическая, методическая база, которая позволяет достаточно... Краткі сроки підготовить ігроков неплохого уровня для женського розряду. Про клуб Лісові Хащі. Ви сказали, що ви є гравцями цієї цього колективу. Які ще команди є в чемпіонаті України? Ну саме докладніше трошки про клубний чемпіонат України. Ну, обычно на чемпионате Украины клубным выступает до 10 команд, это по-разному что-то происходит. Клубное движение у нас в таком состоянии, я все-таки считаю, еще во многом зачаточным, и немножко стихийно все эти клубы собираются. Традиционно очень сильная команда была в Одессе, она называлась в разные годы «Одесса» и «Блэк Си». Туда входили пионеры настольного хоккейного движения в Украине, сильные игроки зрелого возраста. И это противостояние всегда было изюминкой чемпионата. Ну вот сейчас, как я уже говорил, одесский настольный хоккей на каком-то перепуте находится. Непонятно, чем это закончится, поскольку новых игроков молодых нет, и ветераны немножко устали от игры, психологически прежде всего. И есть достаточно сильная команда, сейчас девятый вал, это наши основные конкуренты. Она составлена на базе чемпионов Европы прошлого года в команде Алексея Корабля Романа Игнатенко и их отцы играют в этой команде. И вот Евгений Матанцев, о котором я сказал, тоже фактически уже наш медальный игрок, тоже чемпион Европы, как и Антон прошлого года. Вот эта команда наш главный, наверное, конкурент на ближайшие годы. Есть еще несколько неплохих команд. Импульс, Штурм, команда Ювента усилилась в этом межсезонье. Так что, я думаю, будет интересно. И, опять-таки, я надеюсь, что минимум три украинских клуба будут участвовать в Курске на клубном чемпионате мира. В Курске делают фантастическое шоу настольно-хоккейное. Люди вкладываются в это как нигде. Это потрясающий праздник игры будет для всех. Я надеюсь, что мы там не затеряемся. Тем более, что нашу команду снова пополнил. Вернулся в родные, к родным пенатам Евгений Левданский. Это топ-игрок мирового уровня. Мы здесь несколько лет назад с его отцом были в гостях у Вадима Корженко он сейчас в Чехии живет, но вот снова он будет играть за Лесови Хащи. А, питание до Антона. Антон, твои одноклассники знают, что ты занимаешься настильным хоккеем, как они до этого относятся? Да, не знают. Ну, как бы они ну, тоже не считают это видом спорта, но я, не, если честно, все равно, то есть... Но ты э... якось намагался их залучить до этого э... вида спорта, поградать. Да, с я даже один раз, если не ошибаюсь, в третьем или в четвертом классе принес э, поляну, э, и они начали играть. Мы даже сделали небольшой турнир отдельно для мальчиков и для девочек. Э девочки очень интересно играли а в, в итоге в финале выиграла девочка, которая забила Ну, про то есть про проиграла, которая забила сама себе э Чисто случайно, то есть там была такая упорная бор борьба А мальчики... Э э я тогда ну, не хотела играть, потому что ну, всем, ну, мальчикам будет неинтересно, поэтому... Э ну, то есть э я хочу сказать, что... Ем, мої однокласники в этом не заінтересовані. А як тобі особисто настільних хокей допомагає в навчанні? Ем... Ну, з яким можна його порівняти, з яким предметом? Ем... Ну, це можна сказати і математичний трохи предмет, і концентруватися треба. Да, настольный хоккей очень <связывающий> развивающий, э э э ну, он мне помогает в физкультуре, скажу честно, потом, э наверное, да, в математике все-таки, потому что концентрация очень хорошая, и в рукопашном бою тоже очень помогает, э э я стал намного быстрее и точнее бить ру руками, и, э э то есть, очень помогает. Розуміло, наступне запитання до Михайла. З яких видів спорту в основному приходять займатися настільним хокеєм? Ну я так розумію, приходять люди, які не реалізували себе в тих видах спорту, яких якими вони займалися з дитинства? Абсолютно правильна мисль. Мільйон примірів в частності лучше. Настольная хоккеистка в истории Мария Ялбачева из Питера тоже, она занималась в свое время и каким-то видом борьбы, и футболом женским. Максим Борисов, который сейчас, ну, я бы сказал, это гегемон в настольном хоккее, тоже парень из Санкт-Петербурга, чемпион мира уже свежеиспеченный. Он занимался футболом и хоккеем. Его лучший друг Герман Фокин, которого обыграл в четвертьфинале основного разряда наш 15-летний Дмитрий Литвинюк, в, решающ... в упорнейшей борьбе, он занимался настольным теннисом очень профессионально. Очень многие люди занимались игровыми видами спорта и действительно там себя, может, немножко не реализовали. Вот этот вот ген э, соревновательности и желание побеждать, которое в этих людях неистребимо, они пытаются как-то это наверстать и компенсировать в настольном хоккее. Ну, что вы. В а какую мету ставите в настольном хоккее? Ну, я думаю, что на украинском уровне я всех своих мечт уже достиг. То есть я трехкратный чемпион Украины в основном разряде. И сейчас я понимаю, что моя задача это скорее задача такая образовательная функция. И больше я себя сейчас позиционирую, наверное, все-таки уже как тренер, а не как игрок. Что касается моих амбиций в, на международной арене, то опять-таки амбиции таковы. Я хочу, чтобы через год-два наша сборная в основном разряде завоевала медали чемпионата мира или Европы, но я понимаю, что для этого нужно, чтобы в стартовом составе этой сборной стояло 5 ребят не старше 20-23 лет, а такой игрок, допустим, как я, пусть даже опытный, в чем-то еще мастеровитый, чтобы, скажем так, больше стоял за их спинами и мог подменить кого-то в какой-то критический момент. Я понимаю, что только такие тенденции у нас есть на настольном хоккее на сегодняшний момент. Это стало понятно еще в Будапеште 2009. Антон, какая твоя мрія в настольном хоккее? Чего хотелось бы ты, окрім нагород? Я хочу научиться очень хорошо играть. Конечно, хочется, чтобы наша команда юниоров и общая, и женщин, чтобы все занимали призовые места на больших чемпионатах. Я хочу, чтобы хоккей развивался, так как это очень хорошая игра, и я тоже хочу, сам хочу добиваться очень огромных результатов, да. Михайло, какие наступные турниры а, у Тёмороти планируют организовать, провести, брать участь? Сейчас у нас в межсезонье до конца августа. В августе, я не знаю, состоится ли традиционный кубок э, Одессы. Ну, вот разве что 5 июля в Одессе состоится турнир памяти Дмитрия Бордеевского. Это э, уважаемый игрок, который выиграл этап чемпионата Украины когда-то. К сожалению, он ушел из жизни в прошлом году. Но в его честь у нас даже назван один из элементов. И в прошлом году у нас вручался приз «Лучшая защита» защита Бордеевского. Ну, а где-то в сентябре-октябре стартует официальный сезон. Пока у нас нет контуров и структуры, мы хотим сейчас, в частности, получить поддержку от той же ассоциации спортивной индустрии Украины и спортмастера, чтобы в следующем году мы могли как-то развиваться более планомерно и ну, немножко на другой уровень вывести этот вид спорта. Дякуємо вам. Отже, ще раз нагадаємо, що з 12 по 14 червня в місті Санкт Петербург відбувся 14-й чемпіонат світу з настільного хокею. Брала в ньому участь збірна команда України. Наші дівчата вибороли срібні нагороди. А гість нашої програми Антон Манський став срібним призером світового форуму своїй категорії. Віковій, дякую, друзі, що завітали до студії «Радіопромінь». Дякую всім за увагу. Залишайтесь на хвилі «Радіопромінь». до свидання. Спасибо, до свидання. Слуха ты украинская. Радио